Достаточный уровень влажности помещения также будет препятствовать сухости слизистых оболочек и сгущению мокроты. Уже на начальных этапах простуды можно применять современные мокоактивные лекарственные средства, которые будут помогать правильной работе защитных кашлевых механизмов. И здесь речь идет в том числе о современных комбинированных фитотерапевтических средствах, которые специально разработаны для любых видов кашля, воздействующих на разные механизмы формирования кашлевого синдрома, с одной стороны, и с другой стороны, обладающие высоким профилем безопасности.